чуваки, и девушки, а вот цікавий фактор, як із от всього, да, всі тікали все рівно на запад, і всі хотіли, ну, жити в США, да, і пишеться, от Кісінджер пише, восточная Германія, ну, типа, та, що з Росії, ГДР, теряла людские ресурсы сотнями тысяч, поскольку ее граждане, чаще всего наиболее талантливые профессионалы, бежали в Западную Германию через Берлин. Берлин превращался в гигантскую дыру в железном занавесе. Если бы эта тенденция продолжалась в Восточной Германии, провозгласившей себя раем для рабочих, рабочих бы вообще не осталось. Восточно-германское государство было самым слабым звеном цепи советской сферы влияния, имея на своих границах гораздо большую по размерам, гораздо более процветающую Западную Германию. И будучи признанной только таким же советским сателлитами, Восточная Германия нуждалась в легимитизации легемити... своего существования. Утечка рабочей силы через Берлин ставила под угрозу само ее выживание – если что-то не будет срочно сделано, как и осуждали восточно-берлинские руководители. Через несколько лет государство рухнет. Это означало бы удар по советской сфере влияния, которую Хрущев пытался сплотить. Перевязая пути побега, Хрущев надеялся дать восточно-германскому сателлиту новую путевку в жизнь, а вынуждая Запад отступить, он надеялся ослабить связи с ним в Федеративной Республики. Ультиматум Хрущева затронул основы политики Аденауэра. В течение почти десятилетия Аденауэр систематически отвергал все предложения об ускорении, ускорении объединения жертвуя связями с Западом. Советский Союз майнил нейтрали, нейтрализмом германскую общественность еще в мирном плане Сталина в 1952 году а внутренние оппоненты Аденара его поддержали. Аденара ставил на карту будущее Германии, исходя из той предпосылки, что американские и германские интересы совпадают. Молчаливая сделка заключалась в том, что Федеративная Республика присоединится к Атлантической оборонительной системе и что союзники сделают объединение Германии неотъемлемой частью своей дипломатии между Востоком и Западом. В силу этого для Аденара берлинский кризис был гораздо большим, чем просто вопросом процедуры доступа в город. Он стал испытанием на мудрость ориентации Федеративной Республики на Запад. В том, что касалось лично Аденарова, нельзя было обойти тот факт, что любое поднятие статуса Восточной Германии подкрепляло советское требование относительно того, чтобы вопросы объединения непременно решались путем прямых переговоров между двумя германскими государствами. В те времена, когда Социал-демократическая партия еще стояла на нейтрали... нейтралистских позициях, такого рода признание де факто германской демократической республики со стороны союзников революционизировало бы всю внутреннюю политику Германии. По словам Деголя, Аденауэр на встрече руководителей западных стран в декабре 1959 года сказал следующее. «Если Берлин будет потерян, моя политическая позиция сразу же утратит все основания. К власти в Бонне придут социалисты. социалисты. Они продолжат предпринимать прямые договоренности с Москвой, а это будет означать конец Европы». Цикаво, цикаво, да. Ну вот, бачите, вы даже сами можете побачить, да, что все, ну, большинство хотят на Запад, а у нас, как тоже есть такое желание, да, как бы, такое вот. Ладно, ладно, читаю дальше.